Сьогодні ми верти наші кексики. По вот. так. вот рецептом. Ми вже їх робили не один раз. Можете резачити. Так. Угу, ага. І так, що ми маємо робити? Сахар і цукор і яйця ми маємо збити міксером. Значить, достаємо наш любимий міксер. Збиваємо три ятя.

Маканчик цукру. Нам Надо маргарину розтопити, мабуть, зараз. Там 250 г. Я додаю трошки менше, то багато як все. Там... Зараз нам положити в... в якусь посудину і розтопити на плиті, щоб він став Хто? маргарин наш розтоплений. пленита. Но я видео остановлю, как всегда. Мы же не будем снимать, как она расцепляется. Ну, мы все потом будем в процессе. Сейчас а вот. Так. Сейчас я проверю, что мы маем работать с маргарином. Не, ну и волосы твои я бы уже буду снимать. Так, маргарин мы растопливаем и растопливаем. Так, цукор сыпаему, халви будет одна ложка, горячий, его раскрываем, ну как масло, ну чуть-чуть для воно... похоже на слово мандарин, а берем... Я... Только пока чтоб пальцы не, не порезали, не, не Только чтоб мистер мама пальцы не порезала, пока чтоб мистер пальцы не Це все діло. Ми ставимо на маленький. вогонь на невеличку температуру. Хай собі на Малесенькому вогні. Просто вимкнути в розеточку. Так, да, хорошо. Зараз буде шумно. Так, да. але на камері буде все слышно. что ж мы там на самом деле Мы будем нет ведеть. А завояла такая. очень вкусно. Все. Наконец-то. у нас чудово. Це прекрасно! Так, що нам там далі по рецепту дивимось? Дощ пішов. Далі. Пішов собі дощик. Яйця змішати. Додавляємо кефір. Два стаканчика? Да, два стаканчика. Ровно. Три и два. Mm -hmm. Mm -hmm. Вот, кстати, если кто хочет тоже себе такие кексики, смотрите наш канал. Mm -hmm. Канал называется Карсплей А всем дальнейшим мои Глори. Один стаканчик и два. Вливаем его сюда. И два всего, может, два стакана. Убиваем уже весь. Тут два стакана как раз и есть. В пачечке вот тебя, бачите, два стаканчика. Чудово. мы а ну, выключим свет. Ну, у меня камера расплылась. Ну, так я буду тебе без светла. У меня камера рас... расплылась. Дим, я ж не могу без светла. Ты ж разумеешь. Кефир дуже смачний. Его можно пити. Да? Угу. Но только не с яйцами точно. Когда ж мы робим тесто, а взагалі кефір кефир уже спимо. Ладно. Ти ж бачишь, что мы ничем не будем бачити в загале. Потому Так, что мы змішуємо? рецепт Угу. Ну вот такая камера на простынка. Вот там наш магазинчик? Сколько Сколько там у нас еще олеи? Малые додаты олеи. Столовая ложечка. Это тоже будет чуть-чуть. Вот и я. столовая ложка. Это Что-то камера у нее не очень красивая. Из за этого света. Ну, без светла мы не можем ничего... Ладно, в монтажках поправлю. Подумаешь. Ну, У меня же есть. На монтажках могу поправить. Так. Зараз маргарин наш стоприться. А тут камера нормальная. Так. Дружки, веди ты. Выкроем нашу духовку. Дружки, Дружки поднимаем. Каждый день я его Ну да. Заступиться, что что поки що что-то помыть ну и что треба что ты сделаешь? Шесть на уже у нас получилось? У меня камера была не очень красивая. Но я подправлю немножко в монтажиках. Как я же без монтажиков. Наш макарин готов. О, как некрасиво получается. Что? Не, я говорю, просто некрасивый а маргарин. Он на солнце сильно похож. А что вы у меня использовать хотите? Не, я побежал. О, о, о. С тобой ничего гисеньки не стало. Ладно, я готов. из чего готовый. Да, я готов. И для чего? формочка твоя. Моя формочка И идеальная. Чуть И не сбежала. Шагарит. И туда Сейчас будем Бой. муку Туда. Борошно. Додаем борошно. Что там по рецепту? Сколько борошна нам Сейчас, Сейчас подожди. Я всегда добавляю приблизно. Так, на... подожди, где у нас тут борошно? Мука 4 mm -hmm. стакана. Ага. 4 стакана? Ага, mm -hmm. 4. И наши кексики готовы вам. Уже добрых обсыпали мукой, дружки. О, да ну чё, меня не обсыпали вообще. Обсыпали вообще. Ну, я добавляю завжди примерно, примерно четыре стакана, быть, а виксу, может быть больше, может быть, зависимости вид Может ему дымить, может быть, побольше. Составленки Но они будут очень сладкими. А смешенка День... так вообще. Ну у нас да, и у нас есть смешенка, так сколько нам нужно добавить соды? Mm, соды чайную ложечку. Чистите. Одна чайная ложечка. Так, ну тут и Ты ходил за содой, она у нас была. А я знаю, что купил в Васи. Подумаешь? Зато покупать следующий раз. Ну да, не помешает. Она завжди треба куда-то что-то мыть чистить. Даем соду. А знаешь, для чего сода потребуется? Для чего? Чтобы выпечка так поднималась. Да. На то, чтобы было. Это точно. Я тебе доверяю. Тоді не пухната. Вона тоді ну, да. не красива. Ну, так. Я хочу не вітер. Додаємо борошно далі. Ми Нам треба його просіювати. Тоді кисень змішається з мукою. Так. Да. воно буде дуже м'якеньке для текселі. Вчора у нас 6 просмотрів було за один день. Шість сіночки були. Наші сирнички були дуже смачні. Ми вже їх і з'їли. Значить, були смачні. Ну, пірог ми не змогли зняти. Ну, то був наш перший такий. Не дуже. Ну, вже ми навчились. Ми просто на російській мові казали. А сподівали? Трошки. Так, трошки. Не дуже. Надо взять, не знаю, что внутри. вот прям. Вот такие венчики краще мешаты. Я тут польку по тебе там <связываю> Дай мне, я ему салфетку для... Сорвать. Все. Я не поможу, как все, Ладно, возьму в руки, опять убираю камеру. Ой, господи. господи. И все. Ну, кище трошки треба додавать и все. Mm. Можно будет высыпать в форму. Да, медведика. Mm -hmm. И вот наш... Его помыть надо, медведика. Дивись, он в шерсти нашей. Марсовской. Дивись, он ее поклал. Он, он, ось, ось, ось. А. Ну как вы считаете подписчики, он в вы шерсти или да? нет? Напишите в комментах. Конечно же в шерсти. Ты же батишь? Ну да, а Мы подписчики как-то не вижут. Я вижу, я ж тоже, мама. Ж... Ты, да. да. ты поставил видео свою камеру и по моим медведям. Так, ребята, как сейчас я. Нам... При... Теперь нам надо подогреть вот а эти, вот так. теперь нам надо разогреть немножечко вот эти вот штучки.